Насильники и поджигатели Донбасса, пока кара ваша не настала, все меньше вашей спермой надежды, что за грехи получите поменьше. Все меньше у вас несчастного огня, которым вы полили свои жертвы. Они вам будут сниться как кошмар, пока не отойдете с жизни мертвой. Как прожить без похоти, прожить без блуда, как не убивать других и себя, как любить Бога, жить по заповедям, как прожить без греха, так и не умирать. По ком звонит колокол, ты спросишь меня, я точно не знаю. Но это про нас. По ком звонит колокол в нашей судьбе? Скорее всего, он звонит по тебе.